Если мы говорим о чувствах или, ну, о, о таких вещах именно, о каких-то психологических, то не важно, когда это происходит. Ну, то есть что-то видоизменяется, ситуация видоизменяется, но человек, он повторяет, ну, в общем-то, повторяется в этом, ну, как история этого человека, который себя ранит, например, ну, и э, страдает. Что мой зритель должен почувствовать? ну зыбкую ситуацию в этом мире, мне кажется, и неоднозначную, неуверенную. Ну, ты никогда ничего не можешь сказать точно. И вот, наверное, это самое основное. Моя работа – это история одного палеонтолога Фальконера, который жил в XIX веке, и мы имеем три экспоната с ним связанные. Это кость динозавра, которую нашел, собственно, дневник самого Фалькнера и он сам, его тело, потому что он погиб при таких необъяснимых и, скорее всего, это суицид был в обстоятельствах. То есть мы имеем его гипсовое тело, его слепок. Из его дневников мы узнаем, что он страдал самоповреждением, повреждением, то есть в хармом и, в общем-то, привел себя к финалу своей жизни, как бы к суициду. И называется работа рекорд боли. И э, как бы я тоже ставлю таким образом вопросы, во-первых, что может скрываться за музейными экспонатами? Почему история XIX века может быть сегодня актуальна? Про авторство в этой работе, собственно, что я сделала? работы и ну и еще ряд других вопросов, которые тоже можно будет там найти.